Так. Юбилейный УАЗик. А они в каком году эти УАЗики пошли? В 15-м вот эта серия? Загудел мост. Мост уже скинули. Вон они, вон, видишь? Вон. Ага. Давай я этот-то уберу дифференциал. Вот отсюда хорошо видно там. Да их отсюда камера не фокусируется. Во. Все. Оп. Так, это видно, не видно? Не, ну а что забавно? Набивка из травы. Все поизносилось. Это путешественник, он на заметку. Ага. Сам побежал. Берешь пучок травы сухой, такой длинный, чтобы было. Хуяк под этот, накинул их, и все, и поехал. И намотала, и все, и едешь. Намотает, и все, и масло не бежит. Все, ну он же долго на нем ездил, получается. Наверное. Чтобы шоркало все-таки намотало, спрессовало.